Всем привет, с вами снова я, Марк. Сегодня будет такой небольшой тест и обзор колонки, которую я сам сделал. Итак, что здесь используется? Во-первых, усилитель из дешевой компьютерной акустики. То есть сейчас у меня здесь стоит AUX, поэтому Bluetooth нет. Вот это такой нормальный такой минус. Далее, что по динамикам пассивки? Динамики от колонки UE Boom 1. Пассивка, соответственно, тоже. Материал, из чего сделан корпус. Это такое дерево, как бы фанера, диаметром, вернее, шириной 3-4 мм. Далее, по аккумулятору у нас что? Аккумулятор здесь стоит двухбаночный. Соответственно, емкость в 2 раза увеличена. 18650. Примерно емкость тут 4, нет, ошибаюсь, 2500. Так, примерно. Соответственно, вот гнездо для зарядки выведено. Ну и давайте послушаем. Особо не двигается. Вообще играет громко этих размеров так. Конечно, особого баса не слышно, но играет вполне нормально, скажу вам так. То есть по размерам, если просто брать в руку, то это совсем небольшая. По затратам, в принципе, если вы возьмете другие динамики, то это будет очень дешево, потому что усилок вообще с колонок я взял, считается, 100. Далее аккумуляторы, самые дешевые, просто взял рублей за 200. То есть 300 рублей всего выходит. И там всякая мелочь, рублей, ладно, 200. И в итоге у вас 500 рублей плюс динамики. Всем советую. Спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.